Не будет uh, знамени uh, российского над, uh, не знаю, там, киевской какой-нибудь резиденцией Зеленского. Ну не обойдется! Ну хватит уже писать радуги! Суть в следующем. Мы хотим, чтобы Украина победила. Ну, если они уже таке берут в эфир, певно там все совсем погано. Російська пропаганда не розуміє, що буде далі. Ці дозволи, які ось ось дадуть штати бити у глиб Росії, ну дуже нервують. Скабєєву. рішення а нанесенні дальнобойних ударів по Росії, вже вважається прийнято. Но официальное объявление якобы будет сделано позже. По данным FT, Пентагон и американская разведка сообщили Байдену, что 90% российских самолетов были передислоцированы на аэродромы, которые расположены на расстоянии не менее 300 километров от контролируемой Украиной территории. Ну то есть за пределы зоны действия атак МС и Стормшеддл. А щоб дізнатися, що буде далі, Скабеєва могла б подивитися свого колегу по цеху, у якого запрошений гість все детально розповів. Рішення у тому, що ограничення будуть зняти и Київ зможе вносить удари вглупен Росії тими ракетами, тими системами, которые її поставили, как бы вже прийнято. Как все это будет розвиватися, Как ви это видите? Ну, как очевидно. Вначале ракеты приедут на Украину, если они туда еще не приехали. Затем погрузят на самолеты, потом самолеты взлетят, а потом ракеты от них отделятся и полетят в Россию. Примерно так это будет происходить. Дальше вопрос их перехватит ПВО все или не все. От, скоріше всього ні, всі, тому що до сих пор ще ніхто не навчився перехватувати все. і правильно каже, зіб'ють, але не всі. Он навіть уже Соловйов починає відхрещуватися від своїх минулих обіцянок, типу, а давайте шмальнем по Британії ядеркою або російські танки будуть стояти на головній площі у Берліні. Соловйов вже просто просить збивати безпілотники. Якось інакше, чтобы у России было поменьше руйнувань. Слушайте, ну давайте уже, ну когда я читаю, как мы сбили беспилотник, но а, его, значит, фрагменты упали, подожгли и неделю не можем. Но ну, хватит уже, а? Я не знаю, кому и что надо объяснить, что не может находиться в централизованном месте в одном гигантский склад, что не 50-е годы, и что надо зачищать. И средства МПВО. Министр уже сто раз сказал, министр обороны, на эту тему. Ну, наверное, уже надо как-то вот прям, еще раз говорю, гражданскому обществу. Мы готовы помочь. И главное, ну, слушайте, ну ясно, что если попал беспилотник, а вы его сбили так, что он попал, ну сбивайте по-другому. Возможно, он просто работает на свою аудиторию, потому что россиянам как не очень нравится специальная военная операция. Ситуация в аэропорте Жуковский сейчас не очень. Мы уже, наверное, часа как три находимся на улице. Нас постоянно гонят э, вот в самый дальний конец. То сначала оттуда, теперь нас перегнали сюда, как стадо. Блин. Ой, кошмар какой-то. Никакую информацию не дают. А от слова совсем просто подходит і кажуть, йдіть в самый дальний уголь, уголь. идите в самый дальний угол. Ну, ясно, кому таке може сподобатися, коли Україна раптом може почати підривати мости на Росії. Основні удари немножко позже, в тому числі з використанням нових дронів. І все, це вкладається в ту бумагу, яку передали в США. Значит, министрки эти а, вот да, а, да, да, список. Да, список да. Это да. список, он насчитывает больше 60 объектов, разделенных на три блока значит, поэтому в общем. А давайте напомним, а, Умеров и Ермак они везли этот список для того, чтобы получить разрешение да, на использование разрешение. дальнобойного оружия. Да, дальнобойного да. оружия. Так а им дали это разрешение? Им предварительно с... дали, но не, не, не по всем объектам. Дело в том, Андрей что Андрей Владимирович, у вас опять же, извините, что перебиваю, ваша информация про предварительно дали не по всем объектам, она абсолютно не соответствует той информации, которую сейчас распространяют и официальные лица Соединенных Штатов. Они все врут. И о чем сами? Они все врут, Андрей да. Владимирович знает. А, а, поэтому... Значит, вы увидите да. это через две недели уже примерно. А почему да. такая избирательность? Почему а, не избирательность не связана с список. тем, что я... там список разделен на три части? Перв... весь список. Первая часть, ну, весь список я не могу сейчас. Ну оборвать. не весь хотя бы по первое, тематическим первое, разделам. Да, тематически первый раздел. Тематически первый раздел это военные объекты на территории Российской Федерации от Крыма до Смоленского. Ну, военные объекты это что есть? Это военные аэродромы, так. это склады военной техники и вооружений, это основные места размещения наших нашего военного воинского контингента а вторая значит вторая часть списка это объекты нпз ага. а, их там 16 если я правильно помню и третье это объекты инфраструктуры и а, для меня было интересно узнать что впервые может быть за это время в объекты инфраструктуры вошли а, мосты через наши крупнейшие реки включая Волгу тем самым, э, видимо, ставится цель э, полностью отрезать а какой от... из какой из, да, какой да. из разделов что за Та да. сейчас погодите влеченцы, Максим это, не, там, что да, что один той стороне нет. изложить а, американцы пока ну во-первых они э, против то есть военные да. НПЗ да, и э, да. да. инфраструктура. они против ударов прежде всего против ударов по э, военным объектам Они считают, что это що це дійсно бійте по мостам, а по по воєнний базі а, а это пока не трогайте. Як би пропагандисти не намагалися перебити експерта та зробити вигляд, що це все бред сівої кабили, експерт дуже влучно підмітив. В Зміялись, когда я говорю в ударах по Москве. Тому. Те, що колись здавалося нереальним, все більше втілюється у життя. Соловйов крещить, що це все серйозно, і війна не умине нікого. Ну, прям більшенство охватує. Ну, реально більшенство. І це ще постійне, ну от. А може, все-таки об, обойдеться, може, все-таки як то Ну, прекратите нагнітати. Да не я нагнітати. Я просто вижу, что идет, но ну, неужели это так сложно понять всем остальным? Ну не обойдется. Ну хватит уже писать с радуги мыльными пузырями и думать, что можно отсидеться. Война, к сожалению, но придет в каждый дом в том или ином виде. Будет идти только по нарастающей. И все больше запитань, чему? Чому продовжуються вояжі в Україну? Чому Росія ніяк не вдарить Іскандером? І ще багато чому? Чому ці туристичні воїна? Меня сьогодні очень хамське поведения господина Блинкен і його загорело колеги з британського Міда. Садяться в пояс, в рубашках, цей рот до ушей. И пишут там комментарии: рейтерс: едут обсуждать в решающий момент войны на Украине о разрешении поставок, о разрешении применения дальнобойных ракет Зеленскому по России. Приезжают в Киев, выходят уже в белых рубашках, их встречают там послы и послихи, опять рот до ушей спрашивается: но ну это ж не порядок. А еще нам жалко одного Искандера? Мне нет. Вот. А я считаю, что, Владимир Владимирович, надо жить по принципу. Любишь Бандеры, люби Искандеры. Але підозрюю, ці питання, так і залишаться без відповіді, і питань, хоч і звучать не до самого Путіна, а через Піскова. Їх стає все більше. Червоні лінії зміщуються, і все більше через них проглядаються коричневі. Прісекретар президента також призвав не сумніватися, що Росія продовжить діяти аналогічним образом. По його словам, атвірні удари будуть наноситися носі єдиножні. Знаєте, є таке поняття, як відписка. Вот слова нашего уважаемого пресс-секретаря, я к нему отношусь очень и очень хорошо, но вот это называется отписка. Я понимаю, что пресс-секретарь президента ничего другого, по сути, сказать не может, но как-то это уже все немножко поднадоело слышать от официальных лиц. Не находите? И, конечно, все разумеют, насколько война – это дорогая справа. Беспилотники уже сотнями долетают до территории России, приходится их сбивать. Зенитные ракеты денег стоят дороже. Зенитная ракета дороже, чем беспилотник даже крупный. Ну, как-то даже подсчитывать не хочется. Народ ждет конкретики, и я народ понимаю. Дайте, пожалуйста, нам какие-то более внятные объяснения, как минимум уже даже обычные граждане розуміють, сколько несбудованных автомагистралей вон и за ці роки войны. всего на один месяц войны с Украиной денег, а именно на баллистические ракеты, танки, автоматы, зарплаты военнослужащих, выплаты семим погибших, вот этих денег тратится примерно столько же, сколько стоило бы четырехполосная высокоскоростная трасса из Москвы в Архангельск. А если не воровать, то вообще в разы больше еще. А воно й не дивно, що цей мужчина не вірить першому каналу, бо тільки зневірена Скабєєва, якої вже нема про що говорити, може обговорювати у студії питання про те, чи був Авраам Лінкольн геєм, чи ні. Авраам Лінкольн був гомосексуалістом. Аказиця Лінкольн писав слишком теплі письма своїм друзям, а з ніхто із друзів навіть спав в одній постелі. Ну, і тут фантазію лібералов Боленіудержав. Не, не просто спав, він займався сексом з друзьями, не просто писав теплі письма, він признавався друзьям в любві. Фільм про Лінкольна називається «Lover of Man». Ну то есть любитель мужчин. Щось ці традиційні цінності вже не надають оптимізму росіянам, особливо коли по їх домівках прилітає дрон. дрон врезался в 37-этажный жилой комплекс «Волга-Скай» на предмостовой площади. Его называют самым высоким зданием по «Волге».